Коран говорит, вы заняты накоплением, пересчетами, карьерным ростом, деньгами, работой, богатством, пока вы не побываете на могилах. Задумайтесь только, когда в последний раз вы были на похоронах? Вы хоронили свою мать, своего отца, своего дедушку, своего дядю, кузена, друга, свою жену, своего мужа? Вспомните свой последний раз у могил. Когда вы были на похоронах и видели дорогого вам человека, который когда-то еще смеялся, плакал, был живым, хвастливым, богатым, образованным, отвергающим, высокомерным, каким бы он ни был. Как же вели себя люди, участвовавшие в похоронной процессии, когда тот человек уже был помещен на носилки, в своем последнем облачении? Как они себя вели? Разве они рассказывали анекдоты? Или, быть может, танцевали? Или же хлопали в ладоши и пели песни? Нет. Гробовая тишина. Скорбь. Травма. А потому что каждый, кто был в прощальном зале, видя того человека на носилках, думал совсем не о нем. Его первая мысль была, что в один день на его месте буду я. И вот Аллах говорит: все мы, все вы трепете языком, занимаетесь своими делами, приумножая свое богатство, приобретая дома, машины, компании, чем бы вы ни занимались. Но когда вам говорят о Боге и о религии, о жизни, о моральности, вы говорите: у меня нет на это времени. Нет времени. Мне не до этого. Я вообще не верю в Бога. Как же высокомерно люди ведут себя. Пока они не посетят кладбище. И оказавшись на кладбище, если у вас хватит мужества, если вы осмелитесь, подойдите к могиле и скажите себе: на этом все? Какие-то 50-60 лет? В борьбе, в усердиях, в интригах, в обмане, в прелюбодеянии, в постоянной суете, с протянутой рукой, в работе. И на этом все? И меня тоже ждет такая же участь? Меня тоже опустят в яму? Получается, что после всего этого и после того, как люди покинут эту могилу, все кончено. А что же с ним, с тем человеком в могиле? Нам с вами известно, что смерть подобна сну. Смерть подобна сну. Вашего тела нет. Ваше тело мертво. Душа покинула его. Но ваше сознание все еще присутствует. Да, братья и сестры, мы с вами будем осознавать. Когда нас накроют тем самым коробом и поместят в могилу, мы узнаем: душа покинула тело. Вы не сможете закричать, воззвать, не сможете попросить: не бросайте меня. Но вы все будете слышать и все будете видеть, поскольку ваше сознание будет уже совсем в другом измерении. Но вы уже не сможете пошевелиться. И вот теперь в этой самой могиле и начнется самая настоящая травма.